Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, я его ведущий и основатель Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в поселке Новожилово, что по Приозерскому шоссе, где вот в этом замечательном доме из оцилиндрованного бревна установили отопительную печь от компании Astov F451. И сегодня я вас с ней познакомлю. Перед тем, как распалить отопительную печь, обязательно необходимо открыть все необходимые заслонки для горения. На подачу воздуха мы открываем плюс, открываем шиберную заслонку на самой трубе. Так, визуально видно, что печь подового типа, поэтому сразу укладываем крупные дрова. Не взял с собой топор, чтобы сделать щепки, поэтому мы будем сразу распаливать крупные дровишечки. Топка на самом деле совершенно небольшая, поэтому дров мы сюда много изначально не уложим. Я думаю, этого будет достаточно. Распаливать я сегодня буду обычной горелкой. Горелкой изначально задали направление дыму. Это я советую делать в зимний период перед каждой протопкой. И закрываем аккуратно дверцу. Чтобы быстрее схватились дрова, я немного дверцу приоткрою, чтобы была большая щель для подачи воздуха внутрь. Когда она уже схватится, я немного закрою. Astov в этой модели печи реализовал очень интересный механизм закрывания дверцы. Он состоит из двух петель, сверху и снизу, и полноценной большой рукояткой. Для меня это совершенно новая система открывания. Она, как правило, присуща на моделях хай-сегмента, то есть очень высокого уровня. Реализация, в принципе, она мне нравится. То есть мы плотно дверцу закрываем, то есть толкаем ее, она сама закрывается. Тянем на себя, не нужно никакие движения, манипуляции вот такие вот образом производить. Но к этому нужно привыкнуть. Механизм с точки зрения даже закрытия, вот, он легко закрывается. Тянем на себя, нужно прямо дернуть сильно. Почему вот дергать сильно я не советую, то есть нужно прямо аккуратненько открывать, скорее всего даже двумя руками открывать. Вот прямо взяли двумя руками и аккуратно потянули на себя, потому что дверца у нас большая, диаметр дымохода всего лишь 150 мм. То есть если мы резко дернем и дверца резко распахнется, скорее всего огромное количество дыма вывалится непосредственно в помещение, поэтому тут нужно очень аккуратненько открывать эту дверцу, приноровиться к этому механизму. Вот. Я бы, наверное, так сказал. Но, кстати, мы открывали, закрывали, и дровишки уже частично схватились. А давайте теперь поговорим непосредственно о самой печи. Модель называется F451. У Astov целый модельный ряд этих печей. Он есть и в камне, есть и без камня. Здесь, кстати, печь представлена без камня. В камень они используют талькомагнезит, если мне память не изменяет. Это такой теплонакопительный камень, очень похож на талькохлорид. И у него длина волны соответствует длине волны человека. Не скажу, что здесь этот камень, он необходим для того, чтобы увеличивать теплонакопление. Я думаю, больше для визуальной составляющей, потому что масса вот этих вот двух дополнительных камней с правой и с левой стороны, там, наверное, порядка 50, а то и 70 килограмм. То есть о каком-то теплонакоплении речь не идет. Но это именно из серии F, о которой мы сейчас говорим. Ну что, печь у нас уже распалилась, огня все больше и больше. И как я обещал, когда у нас распалится печь, я немного призакрою дверцу для того, чтобы уменьшить поток воздуха, входящий в топочную камеру. Что мы сейчас и сделаем. Аккуратненько закроем. До этого, кстати, был гул, когда воздух заходил внутрь, потому что щель была большая. Щель я закрыл. Сейчас плотно дверь примыкает к корпусу печи. Нет лишних присосов воздуха, и регуляцию огня можно производить с помощью только лишь одной регулировкой. Вот этой вот. Плюсик мы увеличиваем, минусик мы уменьшаем. Сейчас дам возможность каминной топке распалиться нормально, потому что дрова крупные, мелочи я сегодня, к сожалению, не делал. Но благодаря очень сухим дровам, влажностью 9%, а это камерная сушка, мне очень легко удалось распалить печь. Технические характеристики. Вес отопительной печи 120 килограмм. Высота 1 метр и 9 сантиметров. Почему после веса я всегда говорю о высоте? Мне очень нравятся высокие печи. То есть есть печи такие, знаете, около 80 сантиметров, 90 сантиметров. Как-то кажется низковато. То есть когда печь стоимостью более 100 тысяч рублей, хочешь, чтобы она была высокая, повыше. И вот здесь у нас печь по порядка 1 метра и 9 сантиметров. На самом деле я считаю, что это очень хороший результат по высоте. Масса
Для такой печи, где корпус выполнен из 3-миллиметровой стали, а верхняя часть плита сделана из 5-миллиметровой стали и внутри уложен вермикулит, я считаю, что масса вполне себе достаточная. 120 килограмм – это вполне себе нормальный вес для такого рода отопительных печей. Что касается обзора стекла, здесь одно большое панорамное стекло. На самом деле оно имеет возможность очистки, то есть сверху подается уже подогретый воздух на систему очистки стекла. Сейчас мы немного при растопке его немного закоптили. По идее, сейчас, когда нагреется температура внутри, когда вермикулит начнет отражающую способность давать, у нас стекло самоочистится. Заодно, кстати, проверим эту технологию. Из плюшек вторичный дожик. На задней стенке есть несколько рядов отверстий для вторичного и третичного подачи воздуха, для горения. Это о чем говорит? О том, что у нас повышается коэффициент полезного действия печи благодаря тому, что мы подаем свежий, чистый, хороший кислород для горения в верхние зоны топки. Тем самым мы дожигаем газы, которые не успели греть в нижней части, а именно в поду. Ну, и эта вся система увеличивает коэффициент полезного действия примерно на 20-25%. Это в теории. Посмотрим, что будет на практике. Все внутреннее убранство, то есть вся футировка выполнена из вермикулита. Об этом я уже сказал и хочу заострить внимание на этом вермикулите. В чем его преимущество? К примеру, я свои топки в Софию использую именно шамот, шамотный кирпич. Почему шамот? Потому что у него очень хорошие теплонакопительные свойства, он через себя пропускает медленно тепло и сталь практически никак не изнашивается. В чем плюс вермикулита? Вермикулит через себя тепло очень слабо пропускает. У него наоборот задача отражения. То есть и при буквально толщине 20 мм у нас очень высокая отражающая способность. Эта способность дает нам возможность увеличивать температуру горения в топочной камере 400-600 градусов по Цельсию. А вот в этой температуре горит все. Любая щепочка, любые газы, даже влажные дрова при этой температуре горят. Поэтому вермикулит хорош в таких стальных печах, где нет задачи там кого-то удивлять с точки зрения теплоотдачи, либо мощностей. Она очень хорошо себя показывает в визуальной составляющей. Очень быстро очищаются стенки, то есть они становятся сразу же такими же, какими были с завода. Очень хорошо отражается тепло, и вот от стекла очень много тепла сейчас идет. Понятное дело, это лучистая теплоэнергия, которая идет именно от огня, но и параллельно у меня рука очень сильно нагревается. Поэтому вермикулита можем не бояться. Наоборот, мы его любим, это хороший вариант для таких альтернативных источников тепла. Что касается ее обогреваемых функций, да, то есть мы говорим о том, печь мы ставим в первую очередь для того, чтобы греться, да, и каким образом она дает нам тепло. Первое, я уже сказал, через стекло, большое панорамное стекло, очень много тепла, лучистая теплоэнергия, она будет нагревать поверхность. Вот у меня нога уже прямо горит, я вам скажу честно. Дальше мы получаем тепло благодаря конвекции. То есть у нас снизу подсасывается холодный воздух, проходит с правой и с левой стороны от печи, и сверху вот здесь выходит уже горячий воздух, так называемая развитая конвекция. На верхней плите есть очень много дополнительных отверстий, откуда выходит горячий воздух. То есть я могу точно сказать, что эта печь очень быстро будет разогревать помещение. То есть, к примеру, вы приехали зимой, у вас стоят конвекторы, поддерживают температуру в доме порядка 5-7 градусов по Цельсию. Приехали холодно, включили эти конвекторы на максимум, они вам быстро тепло не дадут. Им нужно время для того, чтобы они подняли температуру. Распалили печь, она сразу же дала тепло. Любая конвекционная печь с развитой конвекцией, а здесь именно такая развитая конвекция, быстро дает тепло и нагревает весь дом. И вы спустя буквально 20-30 минут уже чувствуете тепло в помещении, где находится печка. И, соответственно, он дальше начинает распределяться по другим помещениям. То есть вот развитая конвекция у стальных печей в этом-то и огромное преимущество. То, что они могут быстро разогнать тепло по помещению, и вы его получаете буквально с первого же огня у печи камина. Когда мы приехали, весь вермикулит был немного грязненький, потому что печь буквально позавчера ее установили. Была первичная протопка и все. Мы еще не вышли в номинальный режим печи, и она не окаливалась. Соответственно, вермикулит немного загрязнился. Сейчас же
Вот я приехал, он был полностью черный, сейчас он самоочистился. О чем это говорит? О том, что температура внутри в топочной камере повышается. Заметьте, каким образом работает вторичный дождик. Я специально не накладывал огромную кипу дров, и видно, как с задних отверстий прям соплами выходят такие вот прям языки пламени оттуда. Значит, вторичный дождик работает. То есть мне было интересно понять и визуально увидеть работу вторичного дождика. Я ее действительно вижу, оттуда воздух подается. Раз уж мы в таком красивом ракурсе, давайте посмотрим на регулировку. Каким образом работает режим длительного горения и как она классно гаснет. Диаметр дымохода 150 мм, полностью у нас утеплен 50 мм изолятором. Регулируем. Из максимума выставляю в средний режим. Но в целом воздуха подается гораздо меньше. Это сразу видно. Не сильно, но в любом случае интенсивность горения уменьшилась. Давайте еще сильнее уменьшу подачу кислорода. На 75% уменьшил подачу кислорода. И я вам скажу, что горит он действительно красиво. Вторичный дождик, посмотрите внимательно, он до сих пор работает. Оттуда идет очень много воздуха. Соответственно, вторичный дождик, то есть дожигает газы, которые не сгорели внизу. Ну и, соответственно, аккуратно пламя немного играет вокруг. Ну и самый экономичный режим, когда мы полностью закрываем заслонку. Посмотрим, каким образом. Ну, что и требовалось доказать. Очень быстро сжегся кислород, который был в топке, и дым, и все погасло. Обратная история. Открываем на середину. Воздух подался сразу же, и горение восстановилось. Ну, не чудеса ли это? Теперь пару слов о проекте. Очень важным параметром для выбора отопительной печи в именно этом доме был быстрый нагрев помещения. Я очень много говорил о том, каким образом эта печь быстро нагревается, и именно поэтому мы ее и подобрали. Также был очень важным параметром это хороший обзор огня и качественная, хорошая очистка стекла, что по сути мы и наблюдаем. То есть у этой печи действительно грамотная очистка стекла, и она благодаря вермикулиту и высокой отражающей поверхности позволяет очищать стекло, самоочищаться. И, соответственно, она подходит под мощности. Хоть и дом небольшой, из оцилиндрованного бревна, 6 на 6, это 36 метров квадратных первый этаж и 36 метров квадратных второй этаж. У печи заявленная мощность 6 киловатт. То есть, по сути, 6 киловатт могут обогреть порядка в осенне-весенний период, наверное, около 60 метров квадратных, в зимний период около 30-40 метров квадратных. Почему такая большая разница? Потому что в зимний период нам необходимо из более низкой температуры поднять на более высокую, а в осенне-летний период у нас уже плюсовые температуры. Из плюс 10-15 поднять до плюс 20 буквально дельта в 5 градусов. Поэтому разные мощности нам нужны для разных отопительных сезонов. Зима более мощная, то есть больше дров нужно будет подкинуть. Осенне-весенний период меньше дров нужно подкинуть, потому что дельта нагрева температуры гораздо ниже. Именно поэтому мы выбрали именно этот отопительный прибор. Что касается места расположения, располагается она в гостиной. Это самое большое помещение в этом доме. Выбрано место относительно конька очень рядом. То есть буквально вот у нас конек, и труба выходит прямо рядом. Опять же, чем ближе к центру находится печь, тем лучше распределяется тепло по всему дому. И здесь, когда наш инженер приехал на объект, привет тебе, Александр, они вместе с заказчиком подбирали место расположения печи. И выбрано, на самом деле, я скажу вам честно, очень удачно. Потому что в входе большая арка, оттуда будет очень много тепла двигаться дальше, и весь дом будет распределяться тепло и будет нагреваться. Дом деревянный. Это что значит? Это значит, его необходимо максимально защитить по пожарной безопасности. Печь мы не могли просто так поставить на деревянный пол, поэтому мы защитили его листом напольным. Габаритный размер метр на метр. Под него укладываем базальтовый картон, для того, чтобы он не нагревался и не передавал тепло непосредственно к самому дереву. Заметьте, печка очень близко находится к стене. Именно поэтому нам необходимо было защитить заднюю противопожарную стенку, что мы и сделали. Но внимательный зритель поймет, что дом же усадочный, то есть цилиндрованный брус, он двигается вверх-вниз, зимой и летом. Как вы декоративные панели поставили на керамические проставки?
А я вам скажу, там нет никаких керамических проставок. Мы сделали полноценную фальш-стену из металлокаркаса, внутрь уложили изоляцию фольгированную. Все это на системе скольжения и уже сверху декоративные панели. Смотрится замечательно. Температура удержания негорючести на декоративных панелях Nichiha около 200 градусов. Поэтому на них может быть 200 градусов, и с ними ничего не случится. Именно поэтому мы эти панели часто и используем в наших проектах. Дальше. Срок службы отопительной печи очень высокий. Благодаря своим техническим характеристикам, грамотному использованию и металлу, и прочим комплектующим. Соответственно, и дымоход тоже должен соответствовать сроку службы. Именно поэтому я во всех своих проектах ставлю всегда практически нержавеющую сталь 30408 внутри, ну и, соответственно, 50-миллиметровый изолятор. Для чего это нужно? Температура горения в топочной камере на самом деле высокая, и дымоход должен удерживать на себе эту температуру и, соответственно, не перегреваться. 304 сталь, она и удерживает и конденсат, и температуру, соответственно, она будет служить весь срок службы самого отопительного прибора. На первом этаже мы покрасили дымоход полностью в черный цвет. Заметьте, что шиберная заслонка, что полуметровая труба, что метровая труба, дальше все черного цвета. И фланец наверху. Ну, я считаю, что смотрится очень гармонично. Темный напольный лист, верхняя черная труба. А на втором этаже, кстати говоря, мы не стали красить трубу, оставили ее из нержавеющей стали. То есть всю красоту мы сделали именно на первом этаже. Особое внимание я уделяю разделке. Разделка у меня выполнена из силиката кальция с использованием негорючих материалов в виде роквула. Есть специальные нормативы, каким образом это делается. Мы их соблюдаем, и это позволяет нам давать гарантию на пожарную безопасность непосредственно самого дома. И точно быть уверенным, что с домом деревянным ничего не случится. Прошли второй этаж, вышли на гидроизоляцию. Гидроизоляция в нашем классическом варианте — это использование резинового мастер-флеша и сверху металлического узла прохода кровли, который делается непосредственно под угол крыши заказчика. Ну и довели доборный лист до конька для того, чтобы вода не скатывалась вниз и у нас всегда в доме труба была сухая и не было бы протечек. Кстати, на гарантию на протечки мы даем 1 год. А теперь настало время подбросить дров. Первая закладка у меня сгорела. Прошло около получаса. Я кинул буквально 4 маленьких полена. Они уже практически сгорели. Теперь я предлагаю закинуть вторую закладку. Кстати говоря, сейчас у нас акция. При покупке печи серии F дается дровник в подарок. Рукоятка алюминиевая, дровишки я уже заложил, ну и такой небольшой корпус. Очень важным моментом открыть дверь так, чтобы дым не повлил в помещение. Поэтому, кстати, давайте потрогаем. Ручка совершенно не греется. Удивительно, мне это нравится. Так, аккуратно открываем, чтобы дым не повалило. Приоткрыл на 5 сантиметров. Так, контролирую, чтобы давление внутри и улицы выровнялось. И после этого дверцу открываю. Посмотрите, внутри все самоочистилось. Весь вермикулит беленький, чистенький, как будто вот вчера его уложили в заводе. 2 полен достаточно. И аккуратно закрываем. Кстати, заводом-производителем заявлено, что можно просто кинуть ручку. Давайте проверим дверцу. О, они соврали. Сразу угли и огонь охватил вокруг себя дрова новые, свежие, и сразу же интенсивность горения увеличилась. Визуалка прям на высшем уровне. Вот вермикулит не зря ставят в топовые печи именно вермикулит. Он очень круто очищает, повышает температуру горения, и любые дрова очень быстро схватываются. Кстати, заметьте, максимальный интенсивный режим горения я больше не ставлю. То есть она не на максимуме, она на серединке. И именно в этом режиме она выдает 6 киловатт. То есть если дать на максимум вправо, я думаю, она спокойно выдаст и 12 киловатт. Но в таком режиме топить нельзя. Ни в коем случае. В таком максимальном режиме мы топим только в момент растопки, когда нам нужно максимальное количество огня, воздуха для быстрого интенсивного горения. Как все схватилось, как первая закладка сгорела, я всегда рекомендую на серединку перенести. Ну а кому уже там уже все нагрето и нужно просто режим поддержания, да без проблем, перенесите на 75% от общего объема. И у вас аккуратненько, вот так вот тихо, режим поддержания будет поддерживать тепло непосредственно в самом помещении.
Кстати говоря, кто не любит сжигать кислород из помещения, здесь есть патрубок на подачу воздуха извне. Это очень важный момент. Подключается через нижнюю часть вот в этой зоне. Там внизу есть отверстие небольшое, диаметром где-то 120-130 мм. Его можно, то есть если у вас патрубок именно в плите, и он снизу выходит, соответственно, можно подать оттуда воздух для горения. Вон там с той стороны патрубок. Таким образом подключается. Еще можно поставить дроссельную заслонку на подачу. То есть если когда у вас печка не горит, не работает, спокойно можно закрыть заслонку, чтобы холодный воздух не поступал в помещение. А когда вам необходимо его подать, открываете, соответственно, у вас отсюда спокойно подается воздух. Либо сзади, видите? То есть есть возможность подключения холодного забора либо снизу, либо сзади. Всю эту систему подачи воздуха на горение извне, конечно же, имеет смысл заранее предусмотреть, потому что когда уже дом готов и с пола ничего там не подать, то это уже бессмысленно, да. Но когда вы на этапе проектирования подобрали уже отопительный прибор или знаете, что вы в любом случае будете ставить камин, подведите туда трубу. Я взял с собой пирометр, давайте померяем температуру, как она греется, насколько она безопасна и можно ли вообще до нее дотрагиваться. Наши температурные показания показали, что боковые стенки греются очень слабо, буквально там до 50 градусов по Цельсию. То есть я могу сказать, что я руку вот так ставлю на боковой стенке. Да, она горячая, но она не обжигает. Здесь температура спокойно, вот я могу трогать ее достаточно нормально, комфортно. Но верхняя плита очень сильно греется, имейте в виду. Это нормальная история, у всех печей верхняя плита самая термонагруженная, потому что весь горячий воздух, он стремится вверх, соответственно он нагревает. Именно поэтому любой производитель верхнюю плиту делает из толстостенной стали. Здесь я предполагаю, что 5 мм. И именно поэтому здесь сделаны большие количество вентиляционных отверстий, чтобы из них выходил горячий воздух. Поэтому имейте в виду, что наверх, на печь ставить ничего нельзя. А что касается дымохода. Сэндвич-труба нагревается на самом деле тоже достаточно нормально. И она имеет, отдает тепло тоже в хороших температурных показателях. А именно, шиберная заслонка. Это первая труба, которая всегда самая высокая температура. Потому что все, что выходит из печи, сразу же в дымоход через патрубок. И первым элементом у нас встречается шибером. Шибер нагревается наружка до 80 градусов. Вот только что я померил, давайте еще раз померю. Уже 93 градуса по Цельсию. То есть шиберная заслонка, она очень сильно нагревается. Следующая труба, она уже полуметровая, чуть меньше. То есть температура спадает на каждом метре трубы. Здесь уже порядка, сейчас уже 75. Верхняя уже порядка 70. То есть помните такую цифру, то есть дымоход охлаждается от пиковой температуры отсюда на 10 градусов на метр. Поэтому это очень такая легкая, простая формула, понять, будет ли у вас точка росы где-то там наверху и будет ли образовываться лед вокруг дефлектора либо зонта. Поэтому очень важно учитывать температуру горения дымовых газов и на выходе из патрубка печи, чтобы рассчитать точно, будет ли у вас образовываться конденсат наверху или нет. Хочу подвести итоги этого проекта. Печь подобрана очень грамотно, она очень круто вписалась в это помещение, в это пространство. Действительно, мне F451 серия очень понравилась. И режим длительного горения, и интенсивный режим, и система очистки стекла, и вообще все функции, которые она есть, она себя действительно оправдывает. Поэтому, кто хочет себе поставить точно такую же печь в дом, проходите на сайт, оставляйте заявку и обязательно менеджеру скажите, что вы увидели этот ролик на YouTube. Вы получите либо в подарок, либо небольшую скидку от меня лично. А если вы находитесь в Санкт-Петербурге, Ленинградской области, либо Москве и Московской области, мы с удовольствием поможем вам установить эту отопительную печь именно вам в дом. Спасибо.